Во времена, когда компьютерные технологии взяли верх над умами людей, в эпоху, когда гаджеты захватили мир и заменили живое общение на виртуальное, в одной из секретных лабораторий безумным ученым был разработан уникальный механизм, которому предстояло совершить революцию в мире танца. С каждым годом он будет совершенствоваться и становиться все сильнее. Его навыки будут расти с каждым днем. Ему не будет равных ни на Земле, ни на другой планете. Имя этому механизму — мотор-шоу. Уважаемые дамы и господа, попрошу минуточку вашего, дамы и господашного внимания. Только сегодня и только сейчас вам будет представлено еще никем доселе не виданное танцевальное изобретение. Так, мы начинаем. Батарея разряжена. Внимание, батарея разряжена. Внимание, батарея разряжена. Софи, иди-ка ты сюда. Да, дядюшка Чудаков. Я же просил тебя зарядить батарею моего танцевального механизма перед презентацией. Я вчера после испытания ставила его на зарядку. Эх, железная голова пузыристых неприятностей. Все приходится делать самому. Пойду возьму запасной аккумулятор. А это поставь. Хочу кое-что тут отрегулировать. Алиса, ну чего ты кричишь? Не потрудился ли мне объяснить, почему изобретение нашего любимого дядюшки батарея на исходе? А что я? Ну подумаешь, взяла с собой этих милых ребят на дискотеку. Видимо, там немного развлеклись. Ой, а что это? Неужели тот самый
мы натворили? Это она. Квазикоптер мне в голову. Где мои механизмы? У нас тут был маленький бабай. Дядюшка, не волнуйся, мы сейчас что-нибудь придумаем. Я полгалактики облетел, собирая деталечки для моего изобретенечка. А вы за 5 секунд взяли и все разбросали. Как мне их теперь собрать? Нужно найти основные элементы, без которых не может работать танцевальный механизм. И тогда все станет на свои места. Точно! Гипербола моего самосознания. Нужно как можно скорее их собрать. И я даже знаю, что нам поможет в этой нелегкой задаче. Софи, принеси ко мне мое любимое изобретение. Ну, конечно же, после моих механизмов. Вашему вниманию шар GPS-навигатор. Ну, теперь надежда только на тебя, мое солнышко. Пройдемте к чертежу моего устройства. Итак, навигатор показывает на букву «М». Что же это могло бы значить? Ваше предположение? Может быть, маникюр? Или макияж? Точно, маска для лица. Конечно же нет, девочка-катастрофа. Софи? Музыка? Почти что верно. Если быть досконально точным, это музыкальность. Итак, где нам взять этот элемент? Я знаю. Музыкальности полно на дискотеке. Нужно срочно отправляться к моему готовому диджею. Умница, дочка, возьми с полки пирожок. Дядюшка, это значит, что ты меня простил? Тебе до моего прощения, как от земли до Юпитера, ползком и без скафандра. Хватит ссориться. Давайте поторопимся. Нам туда. Ladies and gentlemen, nowadays people tend to look over at the real art of DJing.
Ведь для работы моего танцевального механизма также нужна оригинальность. Только где ее найти? Найти ее можно только у очень необычных ребят, которым шар нас сейчас и отведет. Дядюшка, ну вы идите, а у меня есть одно важное дело. Какое такое важное дело? Секретное. Вскоре все узнаете.
it when it's hot. гипотенузы, сколько вы всего без меня сделали? Сделано, сделано.
ответит Алиса. А чего сразу Алиса? А из-за кого начался весь этот циркон? Из-за Алисы Шалунишки. Вот именно. Ну а времени даром я не терял. Поэтому следующий элемент нашего танцевального механизма – шалость. И я уже знаю, где ее искать. Вперед, к шальным рокерам! И сейчас навигатором будет ваш покорный слуга. За мной. 2 метра налево. 10 метров направо. И теперь поверните за поворотом у знака «Стоп». Похоже, кто-то сюда идет. Давай спрячемся и посмотрим.
мы не догадались. Нужно скорее зажигать последнюю духу. Дядюшка вернется, а его механизм уже работает. Давай узнаем волшебного шара. Где искать следующий элемент? Тогда и двинемся в путь. Шар, где же он? Где я его оставила? Где ты его оставила? Вот тут. Поставила его, а потом самураи. Они его взяли. Зачем он нам нужен? Да какая уже разница? Шара нет, подсказки нет. Дядюшка вернется, а мы... Не плачь, Алиса. Дядюшка вернется и обязательно что-нибудь придумает. Чую крокодильи слезы. Что случилось, девочки? Шар потерялся. Ну, это исправимо. И дядюшка потерялся. Вот это, конечно, проблема. Механизм больше не заработает. О, гипотенуза моего мозга, кто вам это сказал? Дядюшка, самураи украли у нас шар, и мы не знали, как найти последний элемент. А ну, цирк, развели тут панику. Шар у меня. И последний элемент мы с самураями тоже нашли. А какой элемент? А у кого вы его нашли? Последний элемент нашего танцевального механизма – это уникальность. И нашел я его в каждом из нас. Ведь все мы необыкновенно талантливы и уникальны по-своему. Это значит, что механизм восстановится и снова заработает? Как только ты зажжешь последнюю букву Я? Так ты больше не сердишься на меня? и не собирался, я просто хотел тебя проучить. Ведь чужой труд нужно ценить. А дальше что? Ну, запускаем! Ну вот мы и запустили наш танцевальный механизм. Однако каждый из тех, кто стоит на сцене, является не просто деталью этого сложного изобретения, а частичкой огромной танцевальной семьи под названием «Мотор Шоу».